для построения этих моделей. Вот с, авария с разрывом 720 миллиметрового трубопровода с пропан бутановой смесью сжиженной. А значит сжиженная пропан бутановая смесь она хранится или перетранспортируется при обычной температуре, но при повышенном давлении, естественно, она жидкость превращается в жидкость. И при разгерметизации, а там был просто разрыв трубы, какие-то ремонтные работы велись, и ковшом и экскаватор повредили эту трубу, вот, и как-то не заметили, что не знаю, ушли все, и вот, так сказать, оттуда стало плестать. И это сжиженный газ, он мгновенно при выравнивании давления, он вскипает и превращается, ну, сначала там, так сказать, двухфазное течение, пузырьки, но они тут же лопаются, это доля микросекунды какие-то, и дальше это уже э, вот, данная смесь, и она дальше смешивается с воздухом и вот, так сказать, распространяется по рельефу местности. Но, как я уже говорил, вот погибла тут точная цифра, значит, вот этих двух поездах, вот они, зона фотография с места крушения поездов это сделано с э, вертолетом вот видны остатки поездов там дальше будет так сказать, более близкого расстояния и видны поваленные деревья такая-то была пересеченная местность видно, что перепады высот есть вот. но поваленные деревья это несколько странно, потому что обычно в замкнутом пространстве происходит детонация, образуется ударный волн. В открытом пространстве, в общем-то, не должно быть, но вот тут это имело место, так сказать. Видимо, мощность, что ли, такая была высокая. Да, по разным оценкам вытекло от 5 до 10 тысяч тонн. Это очень приблизительно, конечно. Но вот оценки такие, почему-то там, так сказать, точнее не могли сказать. Сейчас, наверное, более точно, естественно, аппаратура стоит отсекающая на трубах. если в случае можно практически точно определить количество вытекшего вещества, там, нефти или газа. Тогда это было не так. Вот. Поэтому точно неизвестно, сколько вытекло. Вот, собственно, моделирование одной, можно проиграть разные варианты модель и показать, определить, сколько же чего у нас, сказать, было и в какие сроки это распространилось. По оценкам эксперта, авария растекания до воспламенения было 30-40 минут. Для наглядности, тут, э, там перепады высот были 150 метров всего, а на масштабах где-то вот 3 на 3 километра. Поэтому тут для наглядности просто увеличен масштаб по высоте. Потому что если его сделать в одном масштабе, то будет просто практически ровная поверхность. Если 150 метров, а то, так сказать, 20 раз больше. Но видно, что при таком увеличении, видно, что местность неоднородная, с перепадом высот. И поэтому, соответственно, вот по этим перепадам высот и происходило растекание этого облака. Вот зона поражения, очерченная по вываленному лесу в результате расследования аварии. Вот трубопровод сам вот здесь. Это железная дорога, место крушения проедов. Вот место разрыва провода. И э, результаты моделирования, вот как эта зона у нас заполнена. Эта зона практически вся заполнилась. Вот она сплошная видим, вот эта зона поражения, а пунктиром это наш расчет. Ну а сам процесс мы рассчитываем тогда, естественно только гравитационное растекание нереагирующего облака газа, процесс воспламенения, но его и сейчас, так сказать, мало кто может посчитать, потому что это надо уже трехмерную модель объемную строить, и вот на таких расстояниях, ну, в общем, у нас я таких моделей не знаю, но на завтра, наверное, уже такие появляются, но, на масштабах пожалуй там считать это не знаю в общем тогда мы только вот такое так сказать, сделали но по результатам этого моделирования зная конфигурацию облака и концентрации газа они у нас тоже в модели считаются концентрации ну правда по y все параметры у нас но тем не менее считаем что по высоте все параметры у нас одинаковые за исключением вот этих зон небольших а, вблизи значит, поверхности Земли и на верхней границе облака, толщина которых а, много меньше, чем толщина течения. Вот из этих соображений мы, кажется, строим эту модель. Она, в общем, физически обоснованная. Ясно, что мы с помощью такой, она все-таки, конечно, грубоватая модель, но оценочные расчеты провести можно это вот показано, собственно, сравнением с, ну, с данными по расследованию аварий. А уж если какие-то вот более детально все рассчитывать, Но ну, это вот трехмерные уже нужные модели, которые требуют совершенно других ресурсов, вычислительной техники, так сказать. Но право на существование этих моделей имеет оценочные быстрые, и даже, в общем, до них полезны в том смысле, что если бы их применяли, скажем, в МЧС, но не говоря о том, что их можно, так сказать, на стадии расчета каких-то, так сказать, объектов промышленных, у нас же как, как говорил Академия Прекрасов, спокойно, у нас все города заминированы. На территории городов находятся всякие нефтебазы, не говоря уж о том, что находятся эти вклады комбинаты, скажем, с хлором, цистернами хлора, ядовитый газ. Вот, собственно, вентиль открыл, и вот, пожалуйста, утравил кого-нибудь, в Вот. А как скорость идет лучше? Скоро, а было известно, что практически безветренная погода была. Конечно, там никаких метеостанций, вот, так сказать, вот, чтобы, учитывая скорость ветра в таких приземных течениях, естественно, нужны данные соответствующие метеорологические, нужна, чтобы рядом была какая-то вышка, метеовышка, но ну, в районе аэропорта это есть, скажем, а так, так сказать, далеко не везде, но тут, слава Богу, была практически безветренная погода, но, ну, слава Богу, в смысле, для, так сказать, для простоты моделирования. Вот, а так ветер, конечно, был бы. Тем более, вот, как мы знаем, бывают переменные. А было бы интересно. То есть ветер мог бы, в принципе, это облако и разместить? Ну, ну, конечно, конечно. Несмотря ну, на какой, какой ветер, да. Ну, другое дело, там, где лесные массивы, там в нем же ветер, может быть, и, и так распространяется с учетом. Вот. Да. Ну, и это уже, а это картинка динамическая, это может, может, быть такой фильм. Я попробую запустить, если он запустится. Но это попозже, не внутри презентации, потому что тут может быть сбор. А можно еще один приступить? Да, пожалуйста. А пожалуйста, на чем считать? Походу. Ну, вот я говорю, первый вариант модели считался на такой машине с векторными вычислениями, мощность которой была даже меньше, чем мощность современного компьютера. А позже мы вернулись к этому, так сказать, сделали уже программу на C++ и считали уже на персональных компьютерах современных эту модель. Ну, на супер мы ее не считали, да это и не нужно Потому что сказать, мощности персонального компьютера для реализации вот этой двумерной модели хватает. А сетка какая была? Сетка прямоугольная сетка, но ну, поскольку у нас, так сказать, сетка э, там масштаба там 10 на 10 метров такого. но там при этом значит мы данные экстраполировали, потому что рельеф был снят э, с шагом там 100 на 100 метров. Вот. А все? Да нет, это, наверное, ну, так сказать, в пределах там полчаса, может там, расчет. То есть примерно даже близко, так сказать, вот к реальному времени. Чем бы хорошо, вот такие оценочные модели, если бы МЧС использовал, в реальном времени просчитать, прогнозировать развитие событий. Вот, так сказать, тут как назначение таких моделей в чем? Что можно, во-первых, спрогнозировать развитие событий каких-то, так сказать, аварий на определенных объектах. Можно, наоборот, проводить реконструкцию уже произошедших аварий, их исследовать. Вот. А... или можно проектировки каких-то объектов соответственно выдавать что может быть на каком расстоянии можно строить там какие облование скажем делать вот, каких-то объектов защиту или просто нельзя такие объекты располагать это называется экологическая экспертиза она во всем мире делается и даже так сказать ну, в нормальных странах без такой экспертизы строительство объектов просто не разрешает один из элементов такой экспертизы ⁇ это вот моделирование максимальной возможной аварии и, так сказать, вот с учетом ее последствий, расчет. Вот одно из назначений таких моделей. Вот. Ну и а, вот последнее, это на основе этой модели мой аспирант делал а, моделирование гипотетической аварии с распространением облака хлора городской застройки. Ну вот, э, так сказать, тут уже цветные картинки Моделировалось, скажем, вот три дома, тут они не очень хорошо, наверное, видны, расположены внутри источник тысяч человек. Ну и значит, на момент времени 10, 35 и 50 секунд распределение вероятности смертельного поражения людей ну, при Вот такие картинки, значит, с вероятностями вот они шкалам присутствуют. Ну и вот такое количество жертв с разными степенями поражения от смертельной цифра 1. Вот она. До порогового, это когда может, так сказать, человек какое-то поражение нанести, а может и нет. В зависимости еще от крепости, это организм какого-то, так индивида, там маленькие концентрации могут не подействовать никак.